Зачем? Я его потом не достану. Нет, не достанешь. 6. 7. 8. В одном месте-то. Ну все, можно домой ехать. 9. Ну сколько всего? 10. 11 махонький совсем не буду резать. Он крошка совсем. Угу. Ладно, не буду я его пугать. Язычок такой у него. Не бойся, не бойся. Корзину покажи. Хорошо. Маленькая баночка будет. Тёлка, конечно, половинка такая сказать.